Меня зовут Абуюсов, я сам Украинец, и ислам принял в 2001 году. Что было решающим моментом, когда ты решил Надо сказать, что... К Вообще сам путь к исламу у меня был сравнительно легким. То есть как бы таких больших историй не было. Вот. Я в принципе рос, как и все дети на тот момент, в то время, это было еще начало 90-х, там застали Советский Союз, там школа, детский сад, школа, то есть как бы рос, как все обычные люди. Вот. И у меня в школе был один товарищ, друг близкий, он был мусульманин. И как бы он на тот момент сам не соблюдал ислам. Ну, я знал, что он мусульманин. И потом, уже где-то, когда мы были в классе 9, может, вот так вот, уже заканчивали школу, он начал потихоньку как бы ислам соблюдать. И мне немножко рассказывал. в принципе, так, чтобы кто-то призывал, такого не было никогда. Просто как бы однажды мы о религии разговаривали. Вот. И он задал мне один раз вопрос. Он говорит, ты сходи в церковь. И если ты найдешь место, где ты можешь помолиться Богу, тогда можно своей религии оставаться. А если нет, то тебе стоит задуматься. Вот. Ну, и я как бы последовал его совету, как бы я сходил в церковь. И, как раньше об этом не замечал, не задумывался, а потом, когда я пошел в церковь и зашел, то я посмотрел, что действительно, что как бы, ну, нет места, где человек может зайти в этот, в этот храм и помолиться Господу Богу. То есть можно молиться кому угодно, тому святому, этому святому, но места, где человек молится Богу, нет. Вот. И тогда уже как бы, я понял, что действительно это религия, что это не истина. То есть тогда уже для меня стало ясно, что христианство само по себе это не есть истина, и я тогда уже начал задуматься об исламе, что как бы, я для себя сам решил, что да, действительно надо побольше поинтересоваться, и что действительно стоит прочитать Коран. То есть вот, я себе вот такую задачу поставил, что как бы, я прочитаю Коран, знаю об исламе. Вот. Ну и когда я начал Коран читать, то даже не дочитав его еще до конца, уже я понял, что ислам это истина. То есть, вот, когда человек читает Коран, даже в переводе, даже несмотря на то, что ты читаешь его, и есть, конечно, места, которые ты не понимаешь. Там, но все равно, когда человек читает Коран и задумывается, задумывается над тем, что там написано, то человек понимает, что это истина, потому что эта книга, ни в какой другой книге Аллах не описан или Всевышний не описан так, как описан в Коране. Ни в одной другой книге не объясняется, почему есть, например, зло, почему есть добро, что будет после смерти, что будет после судный день и так далее и тому подобное. То есть ни в одной книге такого нет. И Человек, читая Коран, даже не мусульманин, если он искренен и искренне подходит к этой книге без, без этих вот стереотипов, если он объективно подходит, читает, задумывается, то он понимает, что это, что это религия истина. То есть саму суть от единобожия человек понимает. И я читал Коран, и вот это было решающим моментом. То есть, прочитал Коран, я понял, что это религия истина. было после принятия ислама. Э, ну, когда ислам принял, то первое ощущение были лишь, что сделал правильный поступок. То есть я был уверен, внутри в сердце чувствовал, что это самый верный шаг в моей жизни, который я когда-либо сделал. Даже вот если бы на тот момент меня спросили бы, а в чем разница между исламом и христианством, почему ислам истина, а христианство нет, может быть, тогда даже я не смог бы ответить, потому что, ну, как бы не было знаний, только ислам понял. Но в сердце я чувствовал, что это правильный поступок, что это религия истины. Как изменилась твоя жизнь после принятия ислама? Ну, Изменения, конечно, были, но так сказать, чтобы они прям были такие большие или заметные, я бы не сказал. То есть, конечно, были вещи, которые поменялись, были вещи, например, от которых пришлось в жизни отказаться, там, которые делал раньше. Вот. Немножко пришлось как бы, прилагать усилия, чтобы изучать религию. Да? Ну, сказать, что я прям так вот сразу в один момент начал все соблюдать, конечно, нельзя. То есть, как бы мы жили тогда, это был 2000 год здесь, на Украине. Вот, это был не Киев и не Крым, то есть там, в том городе, где мы жили, очень мало мусульман было. Мечеть, была одна маленькая мечеть в частном доме, которая, о которой практически никто не знал. То есть я выучил свой намаз, делал, делал свои намазы, там, иногда если мне подался руки, перевод Корана там, мог почитать. Вот, в мечеть мы не ходили, потому что мы даже не знали, что у нас в городе есть мечеть, и мусульман в городе было очень мало. То есть такие вещи, как там знания, лекции, где-то послушать что-то, узнать уроки, такого не было. То есть, э, в принципе, продвижения или усовершенствования в плане знаний не было никакого. Мы выучили свой, так, выучил свой намаз и на, сделал свой намаз, и все. Вот, в принципе, вот вот такая была жизнь. Как реагировали другие, когда узнали, что ты украинец, принял ислам? Ну, э, на тот момент, конечно, это было для людей как бы редкость встречать славянина, там, украинца или русского, который принял ислам. То есть, как бы многие удивлялись, там многие спрашивали, почему принял ислам, как принял ислам и так далее. Как ты начал изучать религию? Э, ну, что касается изучения религии, то, как я уже говорил раньше, тогда, вот, в начале 2000-х годов, здесь на Украине, в принципе, возможности не было у нас вызвать религии. То есть никто не знал, что такое уроки, лекции. Там. Как бы, в лучшем случае мы могли сходить там один раз в неделю в мечеть, на, на джума, на пятничную и все. Вот. А знакомство с религией уже оно начало происходить, уже, когда я в 2001 году уехал в Германию. То есть я уехал в Германию, попал там в большой город, попал в Гамбург, в городе, в котором больше ста мечетей, и там я увидел ислам. То есть там действительно я увидел людей, которые ислам практикуют, которые где-то где, -то, где -то обучались, у них есть какие-то знания, там, где большие мечети, где на пятничная масса собирается больше там, двух тысяч человек в одной мечети. Вот. И уже вот там оно пошло знакомство. То есть каждый день, пять раз в день на намаз, там какие-то уроки после намаза, после лекции, ну, после намаза были какие-то лекции, уроки слушали. Вот и так вот потихоньку, потихоньку начал изучать ислам. И, конечно, я, ну, это был первый год моей Германии, и я как бы наслаждался этим, потому что я первый раз увидел людей, которые соблюдают ислам, которые там внешне посмотришь на него, видно, что он мусульманин, он ходит с бородой, одетый в исламской одежде. То есть, и это, что меня удивило, что там это ни у кого не вызывает удивления. То есть, вот немцы, местное население, они реагировали на это вполне нормально. То есть, этим никого не удивить было. Вот. А что уже касается самих знаний, как таковых, то в 2003 году, по милости Аллаха, один брат подарил мне на Рамадан диск с лекциями нашего брата. Вот. И это было первое знакомство. Бы я начал слушать лекции. Я помню, первое, что я прослушал, это были основы исламского вероубеждения. И вот это было самое первое, что я вообще как бы уже начал из знания, что я об исламе начал узнавать. И Альхамду, я когда это прослушал, то я понял, что что ага, вот это она истина, вот этот путь, вот он путь пророка. То есть как бы вот ислам он должен быть вот таким. Вот, это как бы было первое знакомство. Вот. а потом, по милости Аллаха, в Германии познакомился с одним шейхом. Вот. То есть, он Разум довольно из больших в ученых. И мы с братьями начали ездить к нему на уроки. То есть там лекции, семинары, вот, проходили с ним книги. И как бы вот так вот в течение пяти лет которые мы у него провели, смогли взять, Архамуля, некоторую пользу. Была ли у тебя возможность в Германии призывать людей к исламу? Что касается призыва в Германии, то, конечно, там было очень легко в этом плане. То есть начинали, как обычно, с маленького. Все началось с маленького. Вначале это было... Мы жили как бы в общежитии для иностранцев там. И это был город. Я переехал в маленький город. Потом это был город где с населением в 50 тысяч человек. И мусульман там где-то было около 500 человек. Вот. И в этом городе мечети не было ни одной. Вообще не было мечети. То есть люди не знали, что такое пятничный масс. Были мусульмане, которые годами жили там, и они не знали даже, что есть пятничный, что нужно ходить там, в мечеть на пятничный масс. не было возможности. Вот. И мы решили, как бы, вот в общежитии, где мы жили, изначально как бы создать небольшую такую, ну, ком, взять комнату для намаза, где мы могли бы молиться. Вот. И у нас мы взяли небольшую, небольшую комнату, и там начали проводить пятикратный намаз и пятничную молитву совершать. Вот. и как бы из тех вот людей там, которые молились, на тот момент как бы мы сели, посвящались, они как бы настали на том, чтобы я был там имамом в, в этой мечети. И вот так оно с маленького началось, то есть я помню, мы делали в 2006 году первую худбу, на ней было всего лишь 8 человек. Вот. а потом начало потихоньку как бы развиваться, развиваться. Вот. мы сняли большое помещение где-то где 200 квадратных метров, вот. сделали с него мечеть. И уже начали люди, люди в городе, как бы уже в районе начали узнавать, что вот есть в этом городе мечеть. Потому что наша мечеть была единственная в районе, в радиусе 100 километров у нас была, это была единственная мечеть. И потихоньку начали люди, люди уже съезжаться со соседних городов, соседних деревень. Вот. И аль уже можно сказать, что, например, через 5 лет уже на пятничную массу приходило около 100 человек. Вот. Но мы как бы не хотели просто быть мечетью, которая, в которой можно прийти, помолиться и уйти. То есть мы как бы, хотели показать ислам наружу, показать ислам местному населению. И поэтому мы решили, мы приняли решение, что мы будем по мере нашей возможности как бы репрезентировать ислам наружу для, для местных жителей. Вот. Ну и выражалось это о том, что мы там еженедельно у нас в городе как бы, организовали такой информационный стенд. То есть как бы мы ставили в городе в центре города палатку, стол, вложили Коран, перевод Корана на немецкий, остальные другие брошюры в исламе. И кто из людей проявлял желание, кто сам подходил к нам, с тем мы там вели дискуссию, разговаривали, там, давали ему брошюры, давали ему Коран почитать, смысл, ну, смысла То есть, если люди сами проявляли желание, мы давали, то есть, как бы никому не навязывались. Вот, и то есть, вот за вот эти вот пять лет, которые мы этим занимались, очень много людей, как бы, с очень многими людьми приходилось общаться. Вот, были люди, которые приняли ислам. И вот в процессе этого общения, когда ты общаешься, ты узнаешь сам народ, вот этих людей, то есть ты знаешь, знаешь, как эти люди думают, о чем они вот и, конечно, вот из опыта я могу сказать, что вот эти люди вот, не мусульмане, которые ты смотришь на них, как они живут, то есть у них очень такая очень печальная жизнь, то есть вот эти люди они живут, у них нету цели. Например, я когда я ислам принял, я понял, что у меня теперь есть одна цель, у меня есть смысл жизни, я живу для чего-то, как мусульманин я живу для того, чтобы попасть в рай. А когда ты смотришь вот как эти люди живут, то очень печально, потому что ну, э, Жизнь этих людей можно поделить на четыре категории, либо он живет для карьеры, либо для богатства, либо для удовольствия, чтобы в этой жизни наслаждаться, либо для семьи. Вот одна из этих четырех категорий, в одну из них он попадает, как минимум. То есть люди не задумываются о том, что есть создатель, нету создателя, есть будет судный день, не будет, что будет после смерти, есть я умру, куда я пойду, что со мной будет. То есть они не задумываются, они живут вот этим мирским. И вот часто приходят люди с проблемами, там, у них, ты, когда их слушаешь, Субхан, ты удивляешься, для чего были эти проблемы. И понимаешь, что как, когда ты это все слышишь и видишь, ты понимаешь для себя, что что ислам это милость для человека. Что если человек хочет быть счастлив, то он может быть счастлив только в исламе. Даже вот некоторые люди думают, что они счастливы, что они живут, что у них все хорошо. Но они этого не знают. Они не знают, что такое истинное счастье. Они не знают, что счастье, оно в исламе. Человек понимает это только тогда, когда он принимает Ислам, когда он узнает своего Создателя и начинает жить Исламом. Вот тогда человек понимает, что он действительно счастлив. То есть, аль как бы вот, по причине вот этих вот информационных стендов, вот вот этой давы работы, которую мы проводили, аль тоже как бы очень много пользы было для, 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 для самих нас, как напоминает. Почему не мусульмане сегодня плохо думают об Исламе? Ну, что касается, почему сегодня люди думают плохо об Исламе, то я думаю, здесь нельзя ответить однозначно. То есть, как бы одной причиной дать ответ. Это скорее составляющая из нескольких причин. То есть, ну, первое, что я думаю, это то, что сегодня в СМИ очень часто мы слышим негативную информацию об исламе. То есть ислам представляется в СМИ в негативном свете. Это первое. Вот. Вторая причина, то есть нужно быть объективным и справедливым. То есть вторая причина, почему люди думают плохо об исламе, как мое мнение, это поведение мусульман сегодня в обществе. То есть, к сожалению, надо признаться, что очень многие мусульмане ведут себя не так, как подобает мусульманам. То есть, ну, когда, например, молодежь танцует резинку на манежке или стреляет там с травматики в метро, то вряд ли это вызовет у людей, и это мусульмане, мусульманское молодежь, что вряд ли у людей это вызовет э, позитивные ассоциации с исламом. Это второе. И третье, ну, я думаю, то, что люди ислама не знают. А человек создан так, что как бы это его внут, это его фитр, как бы его врожденное качество. Когда человек чего-то не знает, он уже как бы к этому относится аккуратно. То есть вот что-то незнакомое, что-то чужое. И как бы человек уже относится к этому осторожно, а люди не знают ислама. То есть, по большому счету, если вот мы сегодня скажем, например, там, о жителях там, России или Украины, да, или бывшего Советского Союза, то по большому счету люди ислама не знают. Люди не знают, что такое ислам. Они как бы где-то что-то как-то слышали поверхностно, но в, основ... в целом, что такое ислам, они не знают. Что бы ты посоветовал не мусульманам? Э, ну, что касается совета не мусульманам, то в первую очередь, конечно, хотелось бы этим людям сказать, что не судите об исламе по поступкам мусульман. Потому что, как я уже раньше сказал, что сегодня очень многие мусульмане, они не, проди... они не ведут себя так, как подобает вести мусульмане, к сожалению. Вот. Что еще посоветовать, то если вы ислам изучаете, если вы интересуетесь исламом, то будьте объективны. То есть постарайтесь оставить все вот эти вот предрассудки, все вот эти вот негативные стереотипы, которые, может, у вас сложились, оставьте это в стороне и подойдите к исламу объективно, то есть без вот этих стереотипов. Конечно, чтобы он мог этого почитать Коран. То есть это как бы первый источник ислама. И как я уже говорил, люди знают об исламе, ну, не мусульмане вкратце, там, там, там слышали, но вот сам, сам само центр, ядро ислама это единобожие. Да? То есть это поклонение одному Всевышнему Аллаху, одному Господу, который он создал. Это многие люди не знают. Вот если человек прочитает Коран, если вот не мусульман, если он будет читать перевод Корана, задумываясь над тем, что он читает, и будучи искренним, то вот этот вот смысл, вот этот вот центр, ядро ислама он поймет. Он, он, поймет, в чем, в чем заключается послание ислама. Вот это очень важно. И тогда, конечно, он сможет сложить себе мнение, мнение об этой религии. Потому что единобожие – это то, для чего был создан человек. И если, и если человек, живя в этой жизни, не имеет сердца единобожия, он никогда счастлив не будет. То есть в Коране, в Коране не мусульманин, он найдет ответы на многие вопросы. Откуда пришел человек? Для чего он в этот мир пришел? Как он должен в этом мире жить? куда он уйдет, как можно попасть в рай, как избежать ада, как избежать наказания в судне? Это все в Коране объяснено. И читая это, не мусульманин, он сможет себе сложить довольно-таки обширное мнение об исламе. То есть это мой совет, чтобы не мусульманин. что еще хотелось бы еще хотел сказать этим людям? Пускай эти люди себя спросят, почему я христианин? Вот почему я на этой религии? Потому что мои отцы и мои деды были на этой религии, потому что я русский, потому что я там украинец, славянин. Или потому что это религия истина. Вот задайте себе этот вопрос. И, к сожалению, по опыту, я знаю, что многие они христиане только потому, что их не предки христиане или все. Но они должны понять, что религия не является частью этноса. И Иисус тоже не был славянином. Пускайте люди задумываются, пускай эти люди посмотрят, сравнят ислам, сравнят христианство. И я вот по опыту знаю, что если человек искренен, если он действительно ищет истину, и он искренен, то он всегда приходит к исламу. Всегда. Потому что если человек читает Коран, изучает ислам, он видит, что это религия, которая соответствует естеству человека, что это религия чистого единобожия. В интернете появилась информация о Дао-проекте. Расскажи нам вкратце суть этого проекта. Дао-проект, который в последнее время появилась информация в интернете, то есть суть очень проста, заключается в том, что мы хотим читать перевод Корана и раздавать желающим кто хочет почитать из числа не мусульман, и иншаллах потом будущем тоже мусульманом. То есть сам проект очень простой, потому что, как я уже начал говорил, что читая Коран, задумываясь над его смыслами, да, может быть, человек всего не поймет, потому что мы знаем, что в Коране есть аяты однозначные, есть аяты, так сказать, неосказательные, которые требуют разъяснения. Но читая Коран и задумываясь, человек поймет сам, самое главное это послание ислама. Это едино Божие. И как бы наша цель, чтобы люди имели возможность ознакомиться с Кораном, с последним откровением Господа и ознакомиться с религией ислам. То есть вот, в принципе, вся суть этого проекта. И поэтому как бы я призываю мусульман этот проект поддержать и помочь нам, или оказать нам помощь, донести.